уселись детки у камина и попросили почитать немножко какие-то рассказы. Хочу почитать им книгу, называется «10 заповедей Божьих для детей». Эту книгу написала Полина Дзюба, бабушка Полина для своих внучат. На этой книге выросли Маша с Дашей. Мы ее уже так зачитали. Очень добрые рассказы. Учат детей 10 заповедям через разные стишки и рассказы. Ну что, начнем? Да. Первая сказка будет «Слава Богу за все». Я думаю, что и взрослым будет интересно послушать эти сказочки в это время. Начинаем? Да. Слава Богу за все. Сказка. Утром солнышко встает, как земля моя живет. Лес поет, поют поля. Слава Богу, пою я. Вышла белка поутру, ей кукушечка, ку-ку. Солнце светит, хорошо, слава Господу за все. Спрыгнул заинька с кроватки и захлопал громко в лапки. Солнышко, как хорошо, слава Господу за все. Пчелка на цветке танцует, стрекоза цветок рисует. Правда, пчелка, хорошо? Слава Господу за все. Реченька по лугу вьется, реченька журчит, смеется, луг цветет, как хорошо. Слава Господу за все. Маша кошечку ласкает, кошке Мурке объясняет: посмотри-ка ты в оконце, улыбается в нем солнце. За окном зеленый луг, на лугу цветы вокруг. Пчелы весело летают, мед в цветочках собирают. Слышишь песенку? Ку-ку, петушок кукареку. Нас с тобой зовет тропинка в сад по ягодку-малинку. Это все Господь создал, заповеди завещал. Божий мир беречь, любить, в Божьем послушании жить. Если ты пошел гулять, мой малыш, ты должен знать, что вокруг живут друзья, обижать друзей нельзя. Например, цветут цветы, не топчи их и не рви. Пчелку радует цветок, весь в нектаре хоботок. Береги, дружок, кусты, присмотрись, увидишь ты, как под маленьким кустом жук себе построил дом. В парке ласковая птичка просит зернышек пшенички. Птичку ты не обижай, хлебных крошек птичке дай. Если ты собачку встретишь, обойди ее далече. Палку, камень не бросай, на нее не нападай. И цветочек, и листок, кошка, птичка, червячок. Наши меньшие друзья, обижать их нам нельзя. Наши добрые дела Богу Господу хвала. Ну, на сегодня, я думаю, хватит. Если будет интересно, то мы продолжим. Интересно. Интересно? Интересно, говорю. Интересно. Да? А дальше действительно эта книга с каждой сказкой все интереснее и поучительнее. Так что, если есть возможность, приобретите, а если нету, то оставайтесь с нами.